Заходим к себе в Приват24, введя номер телефона и пароль. Далее вводим динамический пароль, который нам пришел в смс-сообщение. Войдя к себе в бэк-офис 24 в правом верхнем углу нажимаем кнопку настройки. В выпавшем подменю нажимаем карты. И следующее подменю Нажимаем кнопку ⁇ Заказ карт ⁇ В следующем окне заполняем свои данные. Ставим птичку, что это карта для себя. Выбираем тип карты ⁇ Виза интернет ⁇ Валюту выбираем ⁇ USD ⁇ И заполняем свой адрес ⁇ Почтовый индекс ⁇ Выбираем область. Выбираем ⁇ Населенный пункт ⁇ И в строке ⁇ Адрес ⁇ вводим ⁇ Улицу, номер дома и квартиру ⁇ Нажимаем кнопку Заказать. Ваша заявка успешно принята в обработку и через некоторое время в правом верхнем углу вы увидите, что вам пришло новое письмо. Нажимаете на эту циферку, чтобы увидеть это письмо и нажимаете на Само письмо Открыть карту Visa интернет. В данном письме вам нужен срок действия карты и CVV код. Также вам нужен 16-значный номер карты. Для этого вы зайдите в меню «Мои счета» и нажмите на карту Visa Classic Internet. Вы увидите два места, где отображается вот эти 16-значный номер карты. Также вам нужно открыть эту карту для оплаты в интернет, нажав на кнопку «Оплата в интернет» и пройдя по меню. Также поднять лимит, нажав на кнопку «Интернет-лимит», на 200 долларов. И если вы хотите, чтобы вам приходили уведомления в смс-сообщениях, нажмите на кнопочку sms Info. Все, ваша карта готова для расчета в интернет. MoneyClub.com.ua